сегодня в работе Audi S8 на переоснащение европейскими фонарями. Здесь ребята дополнили полоску оранжевую. Также вывели здесь проводочек отдельный. Мы его подключили по заводу. Сейчас идет программирование сигналов. Запрограммировали поворотники на Audi. Вот какой результат. Габарит стоп у нас разделенный. Поворотник отдельно от стопа. Машинка была с США раньше. Также появились оранжевые повороты.